Тиждень розпочався з вибухів під Києвом. Гримнуло на нафтобазі поблизу Василькова. І дехто стверджує, що це найбільша екологічна катастрофа в історії незалежної України. Загинуло шестеро людей, десятки травмовані, поміж загиблих пожежники та працівники нафтобази. Кілька днів поспіль влада давала ще 10 годин на пожежу, але по тому знову вибухало і горіло. Нам погрожували кислотними дощами і забороняли дихати. Врешті-решту п'ятницю зранку диму вже не було. Загасили от тільки які наслідки цієї пожежі про головну подію тижня пожежу на нафтобазі під Києвом. Розпитаємо того, хто в цьому розбирається, нашого гостя президента Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України Леоніда Косінчука. Добрий день. добрий день. Пока всю неделю экологи спорили, уезжать из Киева или не уезжать, люди э, обсуждали еще другой важный момент э, как изменятся цены в связи с, с этим событием? Можно ли ожидать, что цены вырастут, потому что топливо сгорело? Я, думаю, топливо я сгорело. думаю, эту глупость мы даже с вами не должны обсуждать, потому что это полная чушь, потому что эта компания не занимала такого значимого положение в рынке нефтепродуктов вообще, хотя она является лидером в фальсификате, в производстве фальсификата и неуплаты налогов. И я склонен верить господину Авакову, который озвучивал цифру недоплаты по, только по НДС в миллиард двести. А это, как мы знаем, да, это те деньги, которые могли пойти в том числе и для снабжения и обеспечения наших бойцов в зоне АТО. Более того, предприятие этой компании, они были, э, ну, как бы, как бы, священной коровой для всех проверяющих органов. То есть, с момента, как Янукович стал у власти, Оставицкий, как известно, владелец этой, этих всех э, предприятий, этой компании, да, стал министром, вообще ни один э, проверяющий орган на территорию предприятий БРСМ НАФТА не заходил. И, вот здесь и есть... я думаю, что пожарники туда попали первый раз в своей жизни, когда тушили там пожар и когда гибли там. События такого масштаба можно ли ожидать открытия уголовных дел? И как вы считаете, заслуживают ли внимания версии, что таким образом закрывается бизнес, чтобы получить компенсацию по страховке? Да ну глупости. Давайте давайте не повторять глупости, да? Что произойдет, мы не знаем на самом деле. Почему? Потому что будут открыты уголовные дела? Может и будут, только. У меня почему-то ощущение, что пострадает, постраждает на самом деле директор нефтебазы, который не принимал сам решение обваловывать цистерны, где их ставить, как их ставить, как вы понимаете, да? Там не безопасности думали люди, а о максимальном излечении прибыли с квадратного метра территории. Будут ли открыты уголовные дела? Ну так что по нашим заявлениям в прошлом году были открыты уголовные дела, которые были закрыты, тут же закрыты. Когда мы начали выяснять, почему были закрыты, по указанию Генеральной прокуратуры, по нашей просьбе один э, очень авторитетный депутат Верховной Рады сделал запрос Генеральной прокуратуры. Почему были закрыты дела? Он получил ответ, что... Э, согласно разъяснению Конституционного суда 2000 года, депутат Верховной Рады не имеет права задавать вопросы Генеральной прокуратуре. Все. Каких действий можно ожидать со стороны властей в связи с произошедшим? Знаете, честно говоря, мне уже трудно что-то ожидать после того, что я вам рассказал. Да? После всех обращений, после того, что были выявлены такие неуплаты, а компания продолжала и дальше функционировать, так как она функционировала, более того, на таких, как, как я еще подавали судебные иски за ущерб деловой репутации, что можно нанести ущерб тому, чего нет, то я не знаю, что. Я могу сказать только то, что нужно сделать. Нужно провести ревизию и, наконец, обратить внимание на эту компанию. Потому что в этой компании это не последняя нефтебаза, еще есть две. Все это следствие вот контрабандного, не контрабандного, а контрафактного, вот фальсификации, фальсификации и, не, и нелегального производства поддельных нефтепродуктов, которые к бензину, кстати говоря, в хорошем смысле этого слова не имеют никакого отношения. То, что вам предлагается на БРСМ, по 3 гривны ниже, чем рынок. Это вообще не бензин, это просто смесь, которая, как мы обратили с вами внимание, хорошо горит, особенно на воздухе. Да, горит хорошо. Спасибо большое. Ситуацію навколо пожежі на, на автобазе під Києвом коментував наш гість, експерт паливного ринку Леонід Косянчук.